Телка сзади меня уже не спит. Попросил ее одеться, пора уходить. Клип не снял Заур, братишка. Тут вот у меня одышка. Застегну ей платье я и прогоню. Голову помою и завяжу шнурки. Выгляжу как клоун, да, это мой стиль. А чтоб выглядеть прям круто, я весь при бабле как будто.